блядь. Вообще такой... Да ты вон впереди, то что мешает, это ебашь. Раскинь в сторону, друг. Слышь, Фунтик, блядь, как мы тебя забирать оттуда будем? Ты куда поплыл, блядь, придурок, нахуй? Долбоёб, плыви обратно. Ебла. Она длинная? Это пол. Сука, только не думай на него еще выйти. Ебла, сука, я не могу. Это что? А, ну ты как весло можешь гребсти, кстати. Че я беспокоюсь-то? Пизди, пизди, ломай. Ломай ее полностью. Я хочу приплыть. А нахуя ты хочешь залезть? Прикинь, я к ней приплыть, на нее вылезу, плот уплывет, блядь. Да. Там придумаем, как это сделать. Хуян, долбоёб. И с другой стороны ебать. Где хук? А, хук. Хук, смотри, он хуком хукает. Все, пуш поймал добычу, льдину нахуй. Да. Бля, как ее привязать? Прошло 5 лет. А вот тряпка ее. Это что за пи***? Он по-любому сегодня утонет, мне кажется. А, ты хочешь с собой ее приволочь? Нет, я хочу плот припарковать. Все, швартуйся. Конечно, было бы круто, если бы малой бы снял бы сам бы оттуда. Да, было бы. Че, мол, давайте на пенопласту это...